Всем привет, дорогие друзья, и это тот самый видеообзор. И если наберется несколько тысяч лайков, то тогда я сниму новое видео, и я уже знаю какое. Так сказать, подсказка. В сегодняшнем видео мы были в обычном мире, а в следующий раз мы будем снимать... Напишите в комментариях, где. И, короче, обзор вначале на вот эту машинку. Но я думаю, здесь ничего обычного. Вот это вот, ну, это ничего обычного просто. Конечно, вы спросите, почему это кровать? Ну, типа, это заднее сиденье. Ну, типа, сложилось. И, надеюсь, это сделают в любых каких-либо машинах. Следующее это сам же наш домик, так сказать. Но на самом деле парковка. На парковке у нас выросло дерево. Дерево выросло прям на булыжнике. А вот здесь у нас, как я понимаю, по видео вы все знаете, что здесь. Здесь, кто не понял, здесь у нас резко алмазов типа было, а вот здесь плавили алмазы. И так, пойду сейчас застрою. И внутри этого котла находится лава, а внутри этого котла ничего. Вот здесь у нас ничего обычного. Если вы смотрели видео, то посмотрите. Ну, если вы не смотрели видео, посмотрите. А так, если вы смотрели, то вы знаете, что это. Не буду спойлерить не смотревшим. И пошлите тот дом посмотрим, а то мы в нем были несколько раз. И, кстати, обзор на сиреноголового. Где он у меня тут? Вот здесь беру и спавню его. Вот он. Вот такая у него модель. Смотрите, у него вот такие сирены, а в сиренах находятся зубы. Смотрите, если мы сейчас возьмем и заспавним жителя, где он у меня тут? Где сиреноголовый? То смотрите, что произойдет. Так, спавним жителей. И видите, он их убивает. Ну, то есть это даже не... Вот как он делает, когда убивает жителей. Ну ладно, пусть бегают. Вот он. Он так делает. Смотрите, плюшка с прошлого видео. Я брал, вот так делал и забирался быстро вот сюда. А отсюда сразу же на 3-й этаж и потом с разбегу... не смог с разбегу. Ну, хотя бы пролетел. Вот здесь пропрыгивал, а хотя не здесь надо пропрыгивать. Опа. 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 А хотя я не знаю.
Где надо пропрыгивать здесь? Вроде бы здесь... А, вот здесь все есть. Респект тем, кто делал этот мод с вот таким домом. Он разберется, чей это мод. Реально топовый мод. Ну, вот это я сам строил. Кто помнит, как заканчивалось это видео? Типа... Не буду говорить. Ну ладно. Вот обзор теперь на домик. Сам домик сверху выглядит как-то так. И сейчас мы пойдем дальше. Будем... Вот здесь вот этого не было. Это я сам поставил. Вот обзор на 3-й этаж. Вот он. Вот весь 3-й этаж. Вот здесь я, конечно, не понимаю, зачем сделали это. А, смотрите, смотрите, типа, сиреноголовый идет за мной, и я такой резко беру его вот сюда, и вот здесь появляюсь, и он такой, типа, ничего не может сделать, и падает туда. Если что, извините то, что на фоне гавкает собака. Ну вот здесь все примерно так выглядит. А вот здесь уже бассейн есть. Подождите-ка. Я усовершенствую этот мод чуть-чуть. Так, где тут? Появляйся давай. Ладно, быстро сейчас найду. Вот это. Наверное, вы удивитесь, но я здесь могу сделать вот так. Ну, смотрите. Это даже лучше. Смотрите. Я даже быстрее поднимаюсь. Так, дождь, пропади. Мне кажется, так даже быстрее как-то. Вот так типа. Ой, я понял, это типа телевизор. Ну, не знаю. Вот здесь, в принципе, ничего обычного. Спускаемся ниже. А, это как... Кто был в таком центре, тот знает, что это типа... Чё? Куда я нажал? А, там, короче, типа на подвеске находятся всякие украшения. Только здесь можно упасть. Примерно я эту всю карту не смотрел. Я не знаю сам, что здесь есть. Как я понял, это какой-то столик. Так. Опа, здесь... Это больше теперь стало похоже... Вот здесь типа музыку играют. А вот здесь... Это реально на кафе какое-то похоже. Так. А вот здесь, как это называется? Ну, не помню. О!
Вот сюда проход. Так. Стенки из снега. Круто. Опа. Сюда пробираюсь. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так. О, а я не знала то, что ты за 50 метров на меня реагируешь. Кремень, да? Кремень. Понятно. Так. Опа, телевизор. Хорошо, что я здесь не был. А, как я понимаю, это реально... Ну, это душ. А вот здесь что? А, вот здесь был сам спидран. Надеваю. Вот здесь танцпол какой-то, да? Типа... Шведский стол. Так, куда тут сесть? А4 набивает очень... Вот, А4, смотрите. Он доходит до... Он бежит к 30 миллионам. И я иду хотя бы до 100 подписчиков. Мне нужно хотя бы, типа, вон туда дойти. И... Давайте добьем до зимы 100 подписчиков. Или хотя бы... Ну, или хотя бы 20 подписчиков. Я просто ни на что не надеюсь. Все обычные машины. Так вот круто выглядит. Где тут мой жопорожец? Вот. Как ты вот здесь оказался? Ладно. Ну, кстати, мы сейчас можем его модель посмотреть. Да. Вот сейчас вот сюда прям вот так подойду. Сам лес вот такой вот достаточно большой. Ну, на заправку мы... Кстати, вот здесь, кто заметил... Ну, это была нажимная плита, но я сделал типа могилка. А туда мы сейчас посадим нашего друга. Вот так. А ты к нему хочешь идти? Подойди. Подойди к нему, подойди. Типа, как тебя туда запихать? Ладно. Сейчас, подождите-ка. Все? Ладно, все. О, у меня здесь тут
Зря я выкинул это яйцо призыва сиреноголового. Беру. И вот здесь, смотрите, это был лагерь. Да, серьезно, это лагерь. А вот здесь была карта, на которую мы даже не посмотрели. Вот это все, в принципе, что я сделал. Вот это туалет, вот это... Как? Ну, смотрите, короче, вот здесь Мишели. Я как какая-то училка все объясняю. Вот здесь вулкан, с которым я хочу сделать вот так. Проникновение в вулкан. Внутри вулкана находятся наши друзья. Недодрузья. А здесь будут находиться еще наши недодрузья. Потом вернемся, посмотрим. Что-то мне подсказывает то, что они не выживут. А вот здесь, как вы знаете, у нас был секретный сундук, который уже пуст. Следующее видео просто вас удивит. И, кстати, вот эта текстурка взята из вот этого мода. Также спасибо тому, кто сделал этот крутой мод. На окраине этого леса находится пещерка. И вот я ее опустошил. На этом все. Завтра ждите новый ролик. А хотя, не знаю. Возможно, завтра вечером ждите новый ролик. Всем пока. Ну, короче, пока.